Довольно частым нарушением сна является храп с последующим развитием апноэ, то есть остановок и задержек дыхания во сне. Обструктивное апноэ требует обязательного лечения, поскольку может впоследствии серьезно влиять на здоровье пациента. Для выбора правильной тактики лечения врач-сомнолог может направить пациента к оториноларингологу для оценки состояния верхних дыхательных путей. Благодаря современной эндоскопической технике верхние дыхательные пути доступны для осмотра в полном объеме именно оториноларингологу. В процессе осмотра врач-оториноларинголог может выявить такие заболевания, как искривление носовой перегородки, полости носа, вазомоторно-гипертрофический ринит, полипоз полости носа, заболевания свода носоглотки, такие как доброкачественная киста Торманда или аденоидная вегетация. Может быть выявлена проблема с гипертрофией миндалин, гипертрофией язычка мягкого неба, изменение тонуса небной занавески, заболевания гортаноглотки и гортани. Выявление этих заболеваний и своевременное их лечение поможет нормализовать сон пациента и улучшить его самочувствие. Спасибо за внимание.